Мы живем здесь, в этом доме, с 86 года. Мы горели в общежитии. И нас переселили в этот дом для того, что, сказав, что нас временно заселяют в дом, который становят на капремонт. Ордера год не выдавали. Сказали, что вас переселят. В конце концов, нам принесли по домам ордера и сказали, чтобы мы расписались. Но каждый год у нас на это есть документы, обещают нам сделать капремонт. На сегодняшний день жить в этом доме вообще уже нельзя. В квартире 12 градусов тепла. Я живу в 7-й квартире. Мы живем над 5-й, где вы сейчас заснимете, что здесь жить вообще стены все сгнили. И не сегодня-завтра мы станем калеками, так как мы провалимся. Мы просили, с 86 года у нас есть вся писанина, вот депутат покажет, расскажет, вы заснимете, что никаких сдвигов, только обещания. Мы живем в 6-й квартире, рядом с 5-й квартирой. Стен между нами уже нет, некуда вбить гвоздь, все проваливается, все сыпется. В одной квартире мы живем 8 человек с подселением, 4 детей, 4 взрослых. Постоянно замыкает электроэнергия, несколько раз уже горели, вызывали из ПТС, но ничего нам сделать не могут. Вот на днях сгорел у нас телевизор, у соседки рядом сгорела магнитола и тоже телевизор. Живем как на пороховой бочке, в любой момент можем загореться. Ну, мы живем в 6-й квартире, с 77-го года мой муж это сторожил. И у нас 2 детей, тоже живем в маленьких комнатках, холодно, дети болеют часто. Стоим на учете у педиатра. В месяц по 3, по 4 раза болеем, наверное. Да. Ну, невозможно жить. Холодно. Я депутат городского совета от округа 81, Гладышев Геннадий Петрович. С товарищами жильцами этого дома я встретился сразу, начиная свою депутатскую деятельность. И обратите внимание, действительно, дом находится в аварийном состоянии. В этом доме, невозможно жить. Я неоднократно обращался к руководителям комбината «Якутуглестрой», товарищу Горинову, товарищу ЖЭК, с просьбой принять меры, прежде всего, ремонта и восстановления этого дома. На все мои просьбы, обращения были ответы письменные с заверениями, что будут проведены работы по капитальному ремонту этого дома. После передачи этого дома с баланса комбината «Якутуглестрой» на баланс МЖКО, городское, товарищу Толмасу, я снова обратился к руководителям этого объединения по ремонту этого дома. Но на мои обращения товарищ Седнев, исполняющий обязанности заместителя генерального директора, ответил, что будут приняты соответствующие меры и ремонт будет произведен в начале 91 года. Но все обещания руководителей комбината «Якутуглестрой», объединения товарища Толмасова, они просто не выполняются. И сегодня критическое состояние этого дома, вы посмотрите на это состояние, здесь проживать жителям невозможно.